Поставили печку, потому что зимой бывает отключение электричества. Вот вчера нам установили. Плитка. Труба с ревизией, чтобы чистить трубу. С шибером. То есть, когда перекрываешь, там все равно есть отверстие, чтобы не угореть. Так вот закрыто, так открыто. Трубы хорошие, шидлевские, с керамической ватой. Викинг. Вчера топили, все хорошо. Потом видео, как горит, покажу.